Муфи называется. Суть в том, что на приводе щетки, вот на приводе этой щетки сломалась вот эта шестерня. Не то что сломалась, источился внутри сточился квадратик, который должен быть, по идее, вот здесь вот. Из-за этого щетка перестала крутиться. Обратился я к человеку, который заливает в 3D принтере формы. Доработали немного форму, сделали такой формы шестеренку, а не такой формы шестеренку. Все пропорции соблюдены, подшипники все встают на место очень хорошо, даже плотненько. Все крутится, все здорово. Скорее всего, это техническая, деконструктивная недоработка, потому что щетка большая, если нитку наматывать, щетка стопорится, а здесь вот не особо большое пространство и стенки у квадратика получаются не толстые. Из-за этого щетка начинает их слизывать. В итоге там кружок получается. В интернете сколько искал, найти не мог. Нашел в Америке, стоит $12 и доставка $10. В итоге $22 за эту штучку. А мне человек, вот, который заливал, переделал полностью. То есть в щетке он сделал вот такую вот площадку с квадратиком. И здесь сделал выпуклый квадратик. То есть площадь уже больше не закатает, и здесь то же самое. И все вышло в 600 рублей. Да, и еще забыл сказать, если будете сломается у вас, и вы будете на таком же примере делать шестеренку, высота вот этого квадратика 5-6 миллиметров, больше не нужно. У меня было 8 миллиметров. В итоге я стачивал, срезал этот квадратик из-за того, что щетка очень плохо вставлялась туда, в свое место. И сейчас вставляется более-менее нормально. Ну не то, что более-менее нормально, а хорошо. Вот на примере сейчас могу показать. То есть вот он вот так вот закрепится. Вот он будет держаться вот так вот. Щетка вот вставляется и достает. Доставать вот этот механизм вот из этого нужно разобрать вообще весь пылесос. Пылесос разбирается нетрудно. Сейчас покажу на примере немножко. Он у меня разобран. То есть получается вот эта шестеренка вставляется сюда. Ремень сюда набрасывается. И она вставляется. Сейчас покажу, как это все выглядит. Все, она установлена. Тут закрепить болтиками такими, 4 болтика. И вот теперь как вставляется щетка. До этого на щетке был квадратик, и он вставлялся вот в эту, получается. Теперь наоборот. Все, щетка стоит. Более надежнее и, мне кажется, более доработаннее. Дальше покажу принцип сборки этого пылесоса. Я показал принцип разборки, но тут в принципе ничего сложного нету. Надеваем ремешок. Вот сам основной корпус, где все крепится, сюда все подходит. Все проводки вот эти вот, все сюда подходит. С проводками особо проблем никаких не было. Тут все разъемы разные, и тут разъемы, и здесь разъемы все разные. Дальше вставляем. Вставился, затягиваем. После того, как закрепили корпус этот весь с моторчиком для щеткодержателя, дальше устанавливаем вот этот вот эту ракушку.
потому что потом не установить, болт крепится под этой микроплатой, то есть ракушка устанавливается так, а потом сверху накладывается уже плата. Ракушка устанавливается в пазике, вот здесь вот два пазика и вот здесь вот. То есть вставляете, особо только посмотрите за проводами. Все, ракушка села. Дальше прикручиваем ее винтами и накидываем уже вот эту плату сверху. Дальше устанавливаем плату. Опять же смотрите за всеми проводами, за всем. Вот плата лежит, ее крепим на 3 болта. После того, как закрепили плату на 3 болта, начинаем подключать все шлейфы. Все, после того, как все клеммы соединили, в плату все вставили, можно накидывать крышку осторожно и потихонечку. После чего накинете корпус сверху, перевернете пылесос, вот эти вот усики прикрутите, чтобы вот планку боковую держала, в которой опирается пылесос. Ну и в принципе все, пылесос будет готов. Сейчас я его дособираю и в конечном итоге покажу, как эта щетка все взаимодействует. Итак, подведем итоги. У нас получается сломалась вот такая шестеренка, у которой внутри стычила квадрат. Теперь мы сделали другую модельку. У нас квадрат торчит. Пылесос собран. Остается вставить себе. Вот легко вставляется щетка. Все крутится. Остается нам дособирать, вставить и уже включать, проверять, как работает пылесос. В основном видео снимал для тех, кто, в принципе, если можешь делать это сам, то не нужно нести в мастерскую, там, уплатить какие-то бешеные деньги за разборку, сборку. Вот за такую детальку вас попросят по-любому не 400-600 рублей, а 1500 скажут, вот заказывали. Суть в том, что можешь это сделать все и сам. Только немного времени потратил, особо сложного тут ничего нету. Тут получается нужно раскрутить основные болты, вот их тут вроде 8 штук. Снять вот эти вот держатели для переднего бампера, щетки открутить, аккумулятор открутить, достать, корпус перевернуть, снять корпус, открутить микроплату, отсоединить все шлейфы и все, вы доберетесь вот до этой штучки. Ну, геморройно, да, до нее добраться нужно разобрать весь пылесос. Ну вот, как видите, пылесос работает.